На самом краю глухой деревни стоял старый дом. Когда-то в нем жила одинокая вдова, но лет 20 назад она пропала без следа. Люди говорили, что ночами из ее дома слышался плач, а в окне будто мелькала тень. С тех пор изба пустовала, никто не решался там поселиться. Однажды летом в деревню приехали ребята из города. Местные им рассказали про проклятый дом. Естественно, парни не поверили и решили проверить. Вечером, когда стемнело, они отправились к той избе. Дом стоял перекошенный, крыша провалена, окна темные. Но стоило им приблизиться, как в одном окне вспыхнуло тусклое желтое свечение, будто там горела свеча. «Да это фонарь какой-то», — попытался пошутить один. Но голос дрогнул. Они заглянули внутрь. В комнате никого, только старый стол и на нем ржавая керосиновая лампа. Но за их спинами раздался четкий стук в стекло. Тук, тук, тук. Ребята замерли. Они обернулись и увидели в том самом окне женщину. Высокая, худощавая, волосы до плеч, белое платье. Она смотрела прямо на них. Один из парней хотел спросить, кто вы, но слова застряли в горле. Женщина подняла руку и поманила пальцем. «Идите сюда, помогите». Они шагнули назад, но кто-то заметил страшную деталь: у женщины не было лица. Там, где должны быть глаза и рот, было пустое гладкое белое пятно. Ребята кинулись прочь из дома, не разбирая дороги. Добежав до деревни, они захлопнули дверь избы, где остановились. Но тут в темноте снова раздалось тук-тук-тук-тук-тук-тук. Все обернулись на окно, и в тусклом свете луны увидели то же самое белое лицо без глаз и рта. Оно смотрело прямо на них с другой стороны стекла.